Всем привет, ребята! Вы на канале Family Fantastic Slime. Сегодня я буду распаковывать вот такой вот слайм и вот такой вот апельсинчик. Вот, посмотрите, бабочка. Красивая, правда? Еще растение. Помните, я распаковывала уже подобный? Ну, там баночка другая была и бабочка другая. Я вам сегодня покажу, кстати, эту бабочку. Она еще у меня есть. Давайте начнем с самого маленького. Этот убираем. Открываем. У меня была когда-то вот такая вот, в такой баночке апельсинка. Желейная, кстати. Он был вообще маленький. Этот побольше. Все это уберу. Вот. Открываем. Ой, ребят, тут столько засушенок. Открываем. Проверяем на прозрачность. Только уберем засушенки. Их здесь очень много. Ребят, он примерно так апельсинчиком реально пахнет. Ну, он прозрачный, это видно. Вот. Он сильно маленький, чтобы хрустеть. Ой, хрустеть. Кликать. Его можно растянуть. Это делать очень-очень медленно. Вот. Он не самый худший магазинный слайм. Мне кажется, в него можно воды добавить или же паста. Ну вот, в общем, мы поняли, да, какой он. Его убираем. Вот. Сейчас закрою. И в конце, наверное, я изменю что-нибудь. Или, может, и не что-нибудь. Надо просто побыстрее это делать. Так, вот у нас вот такой вот слайм теперь с такой бабочкой. Так, если что, я их не трогала. На прозрачность, он прозрачный, это видно. Сейчас пытаюсь красиво это вытащить. Так, цветочек, чтобы не разрушить. Вот, второй раз получилось вот так достать, что бабочка осталась прямо внизу. Вообще красиво. Так, давайте вытащим бабочку. Вообще, смотрите, как красиво. Извините, ребята. Я думаю, вы понимаете, кто это. Да хватит уже. Моя собака расчихалась. Вот такая вот бабочка. И, ребят, сейчас я вам покажу вторую мою бабочку. Вот. Две моих бабочки. Их коллекция у меня пополняется. Сейчас запихиваем обратно их. Кстати, вот эту побольше чуть-чуть. Боже мой, у меня что-то и собака, и кошка так распрыгались. Спали спокойненько себе, а сейчас что-то начали. Ну, как вы понимаете, первый раз растянуть можно, а потом уже проблематично. Давайте вытащим цветочек. Вот, блин, вот как вот так вот делают их? Я же их сейчас идеально-то его не достану. Если получится достать вообще, будет хорошо. Я попытаюсь очистить. Я просто не люблю, вот, когда вот оно все замазано. Я просто это так оставить не могу. Ой! Он как раз растечется там. Так, засушенка. Да ё-моё. Вот реально, это очень красиво смотрится в баночке, но потом это все очищать. Вот этой вот прелести. Не очень удобно. Декоративный цветочек. У меня, кстати, первый такой цветочек. А бабочка вторая. Это здорово. Все.
В общем, если что, потом помою, более-менее очистила. Вот. Положу ее вот сюда, пусть вот лежит для красоты. Давайте я сейчас в розочку закручу и положу 2 бабочки. А нет, бабочек не будет. Я передумаю. Я постараюсь его в розочку закрутить. Ай, ё-моё, ну давай. Импровизация. Это розочка. Это цветочек. Вот. Красиво. Ладно, ребята. Давайте попробуем изменить вот этот вот слайм. Сейчас я возьму свою... Давайте вот эту. Растяну его. О! Вот так вот. Так, давайте еще раз так сделаем. Интересно, сейчас она растянется. Вот как раз проверим. Говорю, уже не так идеально, как это было. Но она тянется, ребята, она тянется. Вот. Ух ты, кто пришел? Всё. Да, Сорка. Вам нравится моя милошная собачка? У кого есть тоже питомцы? Напишите в комментариях, а какие. Так, сейчас я засуну это. Сейчас пока очищу. Так. Ой, блин. Ребята, сейчас я еще хочу. Мне это так понравилось. И та-да-да. Еще одно чудо, которое проснулось. И все мне пороняло. Вот. Миликоть, миликоть. Коська. Миля Коська. Ой, она слаймов боится. Киса. Так. Ну вот. В общем-то, все. Все животные кончились. Был бы еще кто-то, я бы еще кого-нибудь принесла. У нас сиамская кошка. Это как бы сиамская и балинез. Добавляем пасту. И, ребят, давайте, чтобы это не было так долго и мучительно, я поставлю на паузу. Послушайте звуки. Замешиваем зубной пастой, и у вас должен получаться вот такой вот результат, если это желейный какой-то слайм. Да. Я замешиваю, ребята. Вот жалко, конечно, что когда ты добавляешь пасту, тем более цветную, как у меня, не подумали сразу. Получается цвет другой, но в принципе он такой красивенький. Давайте я сразу добавлю в него крем для рук. Ой, как это приятно. Ребят, нужно еще
потому что он не тянется, а должен. Сейчас мы это исправим. Добавляем нашу пасту. Вот столько. Так. Сейчас буду кликать. Почему она так классно кликает? Ведь он же тянется так. Замешиваем. Я пытаюсь это что-то делать, тянуть, как-то растягивать. Ребята, кстати, я вот заметила, что мои видео лайкают, но спасибо вам за это большое, но вообще не комментируют. Мне хотелось бы, чтобы, например, вы написали, понравилось вам видео или нет. И, кстати, помните, я собачку вам показывала, да, свою? Еще и кошечку. Так вот, мы в одном видео спрашивали вас, сделать нам отдельный канал про них или нет. Вы не написали ничего. Я вас много чего спрашиваю в комментариях, но вы никогда не отвечаете. Ответьте, пожалуйста. Последний раз добавила пасту. О, господи, как запахло этой зубной пастой прям аж в нос. Фу. Вот она вылазит аж. Добавили мы, что нам надо было. Все поразлеталось. Надо... Будем чистюлями. Соберем все, что тут есть. Цвет, ребят, кстати, не очень получился. На ощупь я не знаю, какой он. Я хочу в него добавить пенку для бритья. Как же без нее? Было хоть одно видео без пенки? Вот, ребят. Ой, извиняюсь. Собираем отсюда все. И вываливаем на стол. Он стал лучше. Вот, ребята, я решила добавить вот такой пищевой краситель перламутровый, красненький. Вот. Он весь в блестках. У меня руки тоже все в блестках. Я не знаю почему. Кстати, я вспомнила про свои блестки. Добавляем в мисочки, чтобы не запачкать столик. Ух ты, ребят, он больше на розовый похож, чем на красный. Это очень красиво. И очень пачкает все. И стол, и руки, и вообще все. Не хотелось бы себе руки вымазать, но без этого, видимо, никак. Как кровеносная система, да?
знаю, он до конца не вмешивается, что ли. Не знаю, мне кажется, еще надо чуть-чуть добавить. Чуть-чуть совсем. Я так немного добавила, я аж прям в шоке. Я не умею немного. Так же, как и с пеной. Мне это так нравится, как кровеносная система. Конечно, я соглашусь, он не стал идеальным после этой зубной пасты, но все же. Знаете, чем он мне, на что похож? Его консистенция похожа, в общем, как, знаете, как белок у яйца вареного. Вот вообще. Крашеное яйцо. Вот. Ну, в принципе, цвет стал лучше. Ну, ярче. Вот, ребят, я вымешала. Так, знаете, он какой-то мутный. Ой, фу-фу-фу, все. Иначе он потом уже руки красить будет. Знаете, как бы в жизни он такой мутный, а на камеру он светлее. Я надеюсь, вы понимаете, если вы тоже будете окрашивать слайм, что это надо делать в какой-нибудь сосуде, потому что ваша поверхность, на которой вы делаете, вся будет в краске. Откуда здесь синий? Смотрите, ребят, синий. Реально яйцо. Откуда здесь синий-то? Ну, в общем, вот. Реально цвет красивый стал. Ой, откуда он здесь? Вот. Такой вот слаймик. Слик. Закрутим розочку. И добавим вот такие блесточки розовенькие первый раз. Только вообще немного. Буквально открыть не могу своими руками. Все. Еще все. Ну, реально, потому что, ребят, если у вас такой формы блестки, кто добавлял много, я думаю, вас знаете меня. Знаете, могу еще добавить, но они потом вылетают ужасно просто. И не знаю. Я не хочу, чтобы это вылетало. Хочу спокойно играть и не ходить потом со стола. Эти блестки не очень красивые, но не могу еще добавить, потому что реально сильно мало добавила, но не сильно много. Все, максимум. Я боюсь, что они будут вылетать. Вот эти вот я добавляла в слайм с фруктиками измененный. Вот. Аж прям... Ой. Добавляю. А что, если в этот слайм добавить вот таких вот шариков? Беленькие, маленькие шарики. Их открыть не могу. Так. Тоже немножко. Все. Я просто не то, что экономлю. Я просто боюсь, что оно все будет вылетать из слаймов и все.
конечно, надо было все равно меньше шариков добавлять, они вылетают. Соглашусь, может быть, это у меня слайм такой, но вообще он красивый. Из него надуваются пузыри. Ребят, что-то я время немножко не подрасчитала, и видео опять уже 20 минут. Вот. Вот такой вот слайм, немножко рвется, но это понятно. Вот такой вот. Вот. Очень, кстати, сочетаются эти беленькие шарики. И очень хорошо из него выпадают. Ну, как очень хорошо, иногда. Так. Закручиваю его в розочку, какую только могу. Откладываю его в бачок. Пусть тут растекается. А про этот слайм я забыла. И в него сейчас буду добавлять что-нибудь. На всякий случай. Ой. Ура. Ой, ребят, он сливается. Я совсем забыла. Надо поменять мисочку. Вот так. И здесь его будет видно лучше. Вот. Видите, я его только достала, и вот как он стянулся стал. Я хочу добавить в него вот такие вот шарики оранжевые. Открываю. Единственный минус вот этих пакетиков, это то, что они, ну, рвутся. Ой, ребят. Отпуститесь. Ой, ребят, какие они приятные. Добавляй. Видите, как прикольно это вмешивается. Оранжевый в оранжевый. Ой, ребята, мне кажется, совершила ту же ошибку, что и раньше, как было. Я забыла добавить зубную пасту. И мне кажется, оно, кстати, очень реально приятное, но оно стало твердое, с ним вообще ничего не сделать. Окаменело. Сейчас давайте я попробую добавить в него хотя бы крем для рук. Надеюсь, что он спасет мою ситуацию. Прям уж много добавила, как-то я. Слайм растекся. Ничего себе он. Ребята, он твердый. Хоть очень приятный, но твердый. И шарики все у меня на руках. Да что ж такое-то? Спасите меня от этого кошмара. Извиняюсь. Много крема для рук — это тоже плохо. Что вообще хорошо? Ребята, я подумала, что, может, оранжевый обычный пластилин может спасти мою ужаснейшую ситуацию. Я надеюсь просто на то, что он меня спасет и выручит. Вот, ребята, знаете, вот он вообще приятный. Без всяких слаймов. Добавляю. С надеждой на то, что все будет лучше, а не хуже. Ой, ребят, я не знаю. Мне кажется, что этот слайм я потеряла. Ох. Сейчас, ребята, я вернусь. Вот, ребят, вот так вот получилось. Получилась та же ситуация, как в одном видео вообще.
Не добавляйте сразу много зубной пасты, я вам вообще обещаю. Тем более, если у вас нет тетрабората натрия, это вообще плохо. Но сейчас он стал нормальный. Вот. Так. Сейчас, ребята, я вам покажу все слаймы. Да хватит все падать, вы что? Сила притяжения сильная сегодня. Вот второй слайм. Это тоже в розочку. И в обоих их... в них обоих белые маленькие шарики. Вот. Вот такая вот прелесть. Я их раздавлю. Все. Ну ладно, ребята, большое спасибо за просмотр. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я вас очень жду. А всем пока!